Hey guys, I found a new product. Yes, I did. It's a natural lip enhancer that I picked up on Amazon. Let me tell you, there's a lot of hype behind this product, and at first I really wasn't a believer. Please excuse my language for all you little pervs out there, but suck on this for 15 seconds, and trust me, you're gonna be really amazed. I was shocked at how big my lips look. Всем привет, девчонки! Наверное, многие слышали про увеличение губ с помощью Full-Lips, так называется эта вещь. На многих американских сайтах она популярная, но я как-то не очень была уверена, что она реально это делает, поэтому я тоже решила рискнуть и заказать эту вещь и попробовать на деле, помогает ли она. Мне она пришла на днях, вот недавно, так она выглядит. Вот, ничего особенного нет, могу вам сказать. Вот, это такой стаканчик из пластика, сделан плотный материал, такого красного цвета, ничего особенного в этом нет. И поэтому я думаю, как так она увеличивает, если это обычный стаканчик. Но после пользования, даже в первый день пользования этой вещью, я поняла то, что она реально работает. И она работает за счет притока крови к губам, и ничего особенного. Вреда губам никакого нет. Ну, я не заметила побочных действий каких-то. И поэтому я решила заснять это видео, потому что русских таких видео практически нет. Я просто решила показать вам эту вещь и рассказать вообще о ней, как она работает, работает ли вообще. И поэтому давайте, наверное, начнем. Как я уже показала, этот колпачок, или как его можно назвать, он работает как присоска, наверное, то есть нужно опускать туда губы и как засасывать, присасывать, не знаю. Держать нужно где-то, смотря какой объем вы хотите. Можно 5 минут, можно 2 минуты, можно 10, 20, но не до фанатизма, как говорится. И давайте дальше продолжим. Я, наверное, засеку время, подержу 2 минуты. Вы посмотрите, какой будет объем, потом, ну, допустим, минут 5 и так далее. Ну, поехали. Две минуты еще не прошло, но я уже вижу эффект, то, что они немного припухли. Давайте попробуем подольше подержать. Вот, вы видите результат, то, что действительно, по-моему, они припухли. Я даже минуты не подержала, можно сказать. Давайте попробуем подольше теперь. И знаете, лучший результат будет, если вы неоднократно это будете делать, а с некоторыми перерывами. Сделали, потом, не знаю, 2 секунды отдохнули, потом опять сделали, отдохнули. Так будет более пухлый эффект, потому что я на себе это проверила уже. Итак, прошло где-то, не знаю, 2 минуты, и вот такие губы у меня получились. Я делала это с перерывами, как я и вам и сказала. Можно, конечно, сделать еще больше. Вот такие губы я подержала вообще немного времени. Я даже могу сейчас их накрасить, чтобы показать вам, что эффект действительно был достигнут. Вот, смотрите, я даже сама чувствую то, что у меня они как-то припухли. А давайте проверим, что будет, к примеру, там через полчаса, через час, будет ли держаться объем. Итак, прошло где-то минут 40. Объем, как видите, действительно у меня держится. Если вы будете держать еще больше, у вас, естественно, объем будет держаться еще больше. Я убедилась, что эта вещь
действительно работает, и я не пожалела то, что я заказала и попробовала действительно на деле, то, что есть результат. Если кому интересно, эту вещь я купила на сайте в интернет-магазине. Ссылочка будет внизу в описании. Теперь я с вами могу только попрощаться. Пока.